Добро пожаловать на канал по товарам с AliExpress. Сегодня мы рассмотрим очередной замечательный товар, который вы можете приобрести намного дешевле, чем у себя в городе, в хорошем качестве и быстрой доставкой. Ссылка на магазин будет в описании. На AliExpress вы найдете много интересных вещей для себя и своих близких намного дешевле. Подписывайтесь и переходите по ссылке. А также хочу порекомендовать вам сайт, где можно получать кэшбэк за каждую покупку на AliExpress, и не только.